сейчас Все видишь, прям 32 впал. соте по первой готовы. Развернулись через правую.
Василис, а ты за Ульянкой, да, здесь тоже. Вот так, да. Нормально вам? Не ударите? Руки уже. Так.
8 СОТ, первая, вторая, третья линия. По 8, да? Да, эксперимент. У вас все по-взрослому, даже круазе выучили. Где головка у нас на круазе? Да. Ну-ка покажите, как вы стоите, как принцесса. Да. Выше подбородочек, да?
закончить одну половину. И наоборот. Что-то они все сидят-то. Ну-ка, давайте, садитесь. Вы что? Балерины в балетном классе. На растяжки-то ходим или нет? Ходит. Ходят? Да. Ну и что? Целый месяц. У Месяц нас или у два? Вики есть прогресс. Есть, да? У Вики, да. Молодец. Давай, Викуся. У Вики есть прогресс. Подъем оттяните переднее. Вы должны сидеть бесстойно. Василис, лапку вот так. Да, ну конечно. Нет, сзади стопа. Две стопы вытянуты. В этот раз две стопы вытянуты. Два плеча. В первую точку. Сядьте и сидите в первую точку. Два плеча, два бедра. Никто никуда не наклоняется. А почему стопа выставлена? Вывернута. Конечно. Поменяли ногу лево. Из пятой позиции желательно встать в пятую и Вот у меня лучше. ну да, вот так вот и иди. Да, только два бедра. Еще и плечи. Вот так. Василис, лучше с левой, да? Да, левая. И Ульянке тоже лучше с левой, да? Стопа. И справа. Стопа. Ага, давайте, девочки, давайте. Кто там садится? Лето вам даю, лето, да? Да, Третий лето. класс мы уже будем. Это у них шутки вам. Ну, попробуйте. Эмилия, что, бедро не разворачивай? Не пойму, не вижу ногу. Стопу меняем. И что ты развернулась? Плечами на меня, ты должна в первую точку смотреть. Эмилия, бедро, Эмилия. Мама. Извините.